много хочу сказать маме и никогда не нахожу времени для этого. Я очень тебя люблю, мамочка. Спасибо тебе за все, за все, за все, за все. Дай Бог тебе здоровья. И спасибо за твое терпение и все прощения. Мы тебя очень любим. Дасик, скажи, баба, я тебя люблю. Я тебя люблю. Я маму люблю, очень обожаю вас. Да, а какая она у тебя? Красивая. Ты принцесса? Да. Мамочка, я тебя очень люблю. Желаю тебе здоровья, успехов, любви детей, внуков. Я хочу сказать маме, что я ее очень-очень сильно люблю, и я ей благодарна за все, что она для меня делает. Спасибо. Я хочу маме сказать, что я ее люблю, очень ценю. Большое спасибо за то, что она у меня есть, за то, что она меня родила, воспитала. Я ее очень люблю. Мама, ты самый дорогой для меня человек. Я тебя очень сильно люблю. Хочу сказать маме, что я еще не все сделала для нее. И я думаю, что я отблагодарю ей за то, что она делала для меня все это время. Мама, я сдал ЗНО на 190. А что именно? Украинский на 179, английский на 192 и математику на 191. А заслуга мамы в этом есть? То есть. Мама, я хочу сказать, что у тебя всегда есть поддержка, и в этом есть твоя заслуга, потому что ты вырастила сына, который всегда может помочь тебе и всегда будет рядом. Мама, я хочу перед тобой извиниться за все, что я сделал, и хочу сказать тебе о том, что твои старания еще не раз окупятся. Ты поймешь, что ты не попросту тратила время на меня и силы. Что я ее очень люблю. Что я ее люблю. Что я ее люблю. Чтоб она была любима, чтоб она любила. Чтоб она была счастлива, и чтоб, ну, чтоб дети у нее росли здоровые и счастливые. Чтобы не огорчали ее дети, чтобы она жила долго и счастливо.